Здорово. Здорово. Как поживаете? Да слава Богу. Да, слава. вашими молитвами. Молитесь Ваши. за меня. Отлично, я рад видеть адекватного человека, а то я тут 10 минут и как будто в зоопарк попал. Ну так что ж, я тут уже ж, года 4 и все время как в зоопарке. У зоопарка это не самый плохой вариант, я скажу честно. В зоопарке бывают приятные, да, бывают приятные животные. Здесь приятных животных, Здесь приятных животных встретить, труднее. встретить труднее. Но у меня печальные эмоции вызывает то, что дети совсем малолетки, они такую ерунду несут. Это просто. Так а кого Фухня. Кого винить? Так Это ж мы их такими винить? воспитали. Вот, воспитали. Такими? Вот, вы воспитали. вот вы из какого города? Мальчик. А я из Билдер, да, а А есть Белгорода. А есть Билгорда. А у нас тут совсем детей не осталось. У нас осталось. тут совсем детей не осталось. Ну, это эвакуация и все да, такое, да, видимо. Да, да. Ну, да, да. Серую зону. Санитарную. зону. Да, санитарную. Да. Санитарную. Угу. Решили создать, на территории, создать на территории Харьковской области. А что на что-то нам не выгорает? Создаем на своей. Да. Печальная история, конечно. Да, конечно. Ну, в принципе, с другой стороны, исторически это оправдано. Исторически это оправдано. Агрессор всегда получает всегда Получает, мы получаем. Но если это происходило еще без человеческих жертв, было бы вообще шикарно, как-то договорились, по не знаю Да как. Он же не собирается ни с кем договариваться. Ему, Ему же нужна вся Украина. А он, а он... Ну, как-то не осознает, что ли, ну, историю не, не, не читал. Или, не в не не читал или в теплой ванной живет. Мы же, одной войны без них не Мы же ни одной войны без них не выиграли. А уж без союзников, а уж без союзников. в виде британцев, так, как виде и подавно. Ну, а можно я между делом свою историю вам расскажу? Ну, конечно, больше Северного Кавказа. Ну, конечно, выше Северного Кавказа. А, вот мой дед, отец моего отца, я знаю, что он ушел такое дед. Вы думаете, я, не знаю, что такое дед. Думаете, я не знаю, что такое дед. Ну, имею в виду, что не по матери, а именно по отцу так обозначаю, я одной фамилии, как mm -hmm. бы, конечно, знаете. В 41 он ушел на войну и все с конца. В тридцать девятом. Отдал жизнь то ли за Сталина, то ли за Родину, я не знаю. А мы из числа депорти... депортированных народов, балкарцы, я балкарец. Да-да. Да-да. А потом, как врагов народа, весь мой народ, весь полностью весь мой народ, за... загоняют товарные вагоны и Казахстан преимущественно, Среднюю Азию. Я это понимаю. Мою это бабушку, я тогда совсем молодую, ей тогда сколько лет было? Ну, 30, наверное. С тремя маленькими детьми, отцу моему два годика было, ей чуть-чуть старше там другие. Как враг народа, я, я не, не пойму, где справедливость. Так мы же делаем то же самое сейчас. Так, Посмотрите. После 2014, года После 2014 года происходит замещение года коренного замещение, населения замещение коренного аннексированных территорий э, Крыма, аннексированных территорий. Донецкой Крыму, и Луганской областей. Людей э, оттуда вытесняют всяческими возможными, возможными способами и замещают и, населением, населением континентальной, континентальной России. Это преступление. Россия. Это преступление. то же самое, что делал Сталин. В свое время. В свое время. Это преступление, за это придется да. отвечать. Преступление, за это придется отвечать. Нам всем, и вам, Я как видел. Нам всем. и вам. мне. Видел видео, 92-го года, кажется, оно было. И на то время кубанские казаки, ну, там деды такие интервью давали, лет им, наверное, 7 за 80 было, кто там интервью давал. И они вспоминали... 90-е года, когда называть себя казаком просто нельзя было. А уж тем более украинцем. Был а такой более хороший украинцы. шанс отправиться в Сибирь. Ну смотрите, вот я этнический ну, вот балкарец, а, а, а я этнический украинец. А, а, Путин, заявляет, а, украинцы а Путин заявляет, что украинцев не существует. Но я же есть. Но я же есть. Ну да. Вот хотелось бы, чтобы он мне в глаза, говоря это, сказал. Бы, чтобы он мне в глаза. Я бы крепко, крепко, пожалуй, бы Крепко, крепко, пожалуй, стою. стою. У меня мама пережила. У меня войну пережила войну. Э, ту? Э, ту? С 39, 39-го года. 39, 39 -го года а теперь переживает эту. А теперь переживает эту. Что тогда в 1943 году? Тогда, в 43 году, что? сейчас? В 22-м. Село мое матери было моей матери было сожжено. Тогда армия Конева, теперь армия, Путина. армия, Конева, теперь армия Путина. Полностью. Полностью. А это соседняя, со мной да, это соседняя со мной Харьковская область. Куда я раньше ездил по несколько раз в неделю. это преступление, это просто да, преступление. Очень жаль. Это преступление. Очень жаль. Будемо боротися. Будемо боротися. На все. Всего доброго. На все. Всего доброго. Спасибо, взаємно. Держитесь. Держите. Дивно, дивно. Дуже, дуже, дуже дивно, але приємно вражений. І бачите ж, не московит, а балкарець. Довелося йому обличчя закрите. Сапожник Андрію, вітаю, братику! Радий тебе бачити. Радий тебе бачити. І Ігор Анатолійович Тимченко, навіть не буду перевіряти. Бачу, ваше, бачу традиційні ваші цифри. Дякую вам.